Хотел бы обратиться к нашему Максимке Чапаеву, Икс-шку, Икс-фантому, да? Давайте уже тащите игры на двоих в одного, хватит позориться, хватит руинить катки. Особенно это касается нашего хардкорщика Максимки. Максимка, если ты такой крутой стример, вернее, ладно, уже вырвалось просто, прости. Ты же летсплейщик, я забыл. Ролики там нарезаешь, все такое. Если ты такой крутой хардкорщик безжизненных прохождений, давай, родной, вылазь в стримы. Я на тебя даже подпишусь. Вот серьезно. Давай, потуги свои показывай. Вживую. А то что-то ты каналчик свой забросил. Нехорошо, нехорошо. Сашенька, родной. Ты это... Хватит уже обманывать вместе с Максимкой. Что в первый раз играешь. Да только откуда-то знаешь, где меч находится в пиратах темной воды. И всех остальных играх. Не надо делать вид, что ты все первый раз проходишь. Ребятушки, давайте уж соберитесь. Как говорится, яйца в кулак. И давайте проходите игры на двоих, на мании в Streets of Rage. Или еще в одного. Пробуйте, старайтесь, у вас получится, я верю в вас. Вы же у нас боженьки. Короли хардкора. Давайте, я даже подпишусь на вас, серьезно. Да-да. Просто утомило вот это вот все вранье ваше. Показывайте настоящую игру. Не вот эти вот с детства заученные ваши игры. Мне говорят, я заучил. Так чем я отличаюсь от Икс-фантома? Я также все заучил. Также прохожу и чё. Он Шиноби 3 прошел даже безжизненно. Надо же. Да, ладно. Захват ролика. Как мне уже сказали, ладно. Там что, захват штанов. Еще чего-то там. Руки за яйца там. Не знаю, чего захват еще. Ну ладно, пусть ребятки себя потешат, рукожопые. Как это утомило, реально. Откуда эти клоуны все берутся? Я не знаю. Давай, Максимка, соберись. Давай, родной, мы верим в тебя. Покажи мастер-класс. Не, хотя Shadow Dance ты уже тогда показал, но что-то на легкой сложности с сюрикенами облажал, конечно. Ну да, там оправдание же было, я забыл. Ты говорил, что 2 года не играл в нее. Точно. Давай стримером, ты же уже подружился с таким корефаном. С Бенчиком вы дружите там. Какая мощная команда из вас получится, я точно знаю. Давайте. Старайтесь, ребят, старайтесь лучше. У вас все получится. Блэк Андерсон верит в вас.